нередко вздорны и случайны, а чаще скорбны да горьки. Теснятся в нас чужие тайны, как валуны на дне реки. Страстей порывы, поражения, угрюмость гнева и обид, то, что в минуты откровения язык поведать норовит. Все сгладят и залечат годы, но остается навсегда в душе сознание несвободы от постороннего суда. Одежды осени ветшают, по крышам дождики гвоздят. Чужие тайны то сближают, то отчуждением грозят.